Либерализм пора на свалку. И 10 заповедей тоже. Живем ни шатка и ни валка, пока нас культ не уничтожит. Культ личности наш идеал и достижима высота. Шумит наш сатанинский бал, осуществляется мечта. Власть абсолютная позволит нам выжить рабскую гурьбой. Мы раньше лгали по неволе, теперь пройдет цинизм любой. И притворяться ни к чему, сорвем благоприличие маски, и горе среди нас уму, дракон царит отнюдь не в сказке. И пусть царит, ура, виват, один к чему драконов стая. Дракон ни в чем не виноват, и миссия его святая. Мы подданные, уникальны. Ведь добровольно цепи носим, и любим их маниакально. Вот наши бошки на подносе. Смешно же, в 21 веке феодализм махровый строя хвалится так, не дрогнут веки гулагом и военным строем. Мы змею не дадим девицу, пускай он с нею обручен. И может кто-то удивится, но строй драконий